На початку голова міста виказав своє задоволення тим, що кривий ріг зберігає позитивну тенденцію виконання бюджетних показників. Доходи общого фонду городського бюджету без учота міжбюджетних трансферів составили 645 мільйонів 700 тисяч гривень, що составляє 105,5% від плану. Благодаря слаженной работе всех наших и управлений, и ведомств, и предприятий, положительной динамики в экономике наших предприятий. Окремо міський голова зупинився на рішенні про створення коммунального підприємства «Институт розвитку міста Кривий Ріг», яке ухвалено на сессии. Это совершенно новое учреждение, которое в своей работе будет базироваться на самых передовых подходах составления долгосрочных планов развития по отдельным направлениям, способствовать активному привлечению финансовых ресурсов, сопровождению инвестиционных проектов, которые есть в нашем городе. Основными целями Института развития города Кривого Рога станет объединение усилий горожан, власти, бизнеса для решения ключевых вопросов развития города в том числе обеспечение, обеспечена реализация предпринимательства, поддержка малого и среднего бизнеса и, конечно, важный вопрос инвестиционная деятельность. Я искренне надеюсь, что его создание будет содействовать повышению конкурентноспособности кривого рога, а значит его более интенсивному развитию. Также Юрий Вилку дал позитивную оценку реализации пилотного проекта в міському электротранспорте. В этом году был реализован пилотный проект по соединению линий скоростного трамвая с обычным трамваем. Вы это знаете. Я знаю, что в самом начале были некоторые проблемы там с расписанием, другие вопросы. Мы это держали на контроле и очень внимательно изучали, потому что это новое было. На сегодняшний день они полностью ликвидированы. В целом считаю это пилотный проект успешным. Более того, учитывая, что на сегодняшний день наш городской электротранспорт является убыточным, только на этой сессии, на его поддержку мы направили еще 2 миллиона гривен. Это продление маршрутов и увеличение наполнения пассажирами является единственным путем сохранения нормальной работы нашего электротранспорта. Уже готовы к работе три новых вагона которые скоростного трамвая. В ближайшее время они будут вы, выведены на линию. Они уже стоят в депо у нас в городе. На этой сессии мы выделили еще 2 миллиона 400 тысяч гривен на приобретение еще четырех вагонов. Уверен, они порадует нашим, наших граждан и удобствами и комфортом передвижения. Место модернизует свои господарства и здесь не о не предбаня. В скором времени обрезка сухостоев в нашем городе будет специализированная машина-манипулятор. Это повысить как скорость, так и безопасность выполнения работ, так и объемы работ. Также мы выделили 450 тысяч гривен для приобретения специального оборудования для пересадки 5-7 летних деревьев. Мы последовательно будем проводить программу по замене пухонестущих тополей. Но когда высаживаются, вы знаете, какие-то 2-3 летние деревья маленькие, что показало, приживаемость их очень слабая и долго растут то если благодаря этой машине мы много расположены на наших питомников в Днепропетровской области, уже деревья, которым 5, 7, 10 лет, и мы будем их выкапывать и сажать с комом, то сразу на улицах и в парках нашего города появятся 5-7 метровые деревья, которые ком земли, обвернутый мешковиной. Это Почти Пачті стопроцентне і ефективне використання кожної нашої капієчки. Також для шкіл міста будуть закуплені 10 сучасних комп'ютерних класів. Введено 105 ставок медичних медсестер, збільшено коштів на харчування школярів. І ще одна приємна новина: наше місто візьме участь у популярному шоу проєкті Майданс. Міський голова закликав всіх криварістів активно підтримати криворізьку команду.